Вітаємо вас на телеканалі Жовта річка. Сьогодні ми знаходимося в гуртожитку за адресою вулиця Кропоткіна, 14. На другому поверсі тут мешкає інвалід. Він скаржиться на те, що йому не виділяють кімнату на першому поверсі. Чи це дійсно так з'ясовувала наша знімальна група? Володимир Кравченко є інвалідом першої групи. В гуртожитку він мешкає вже давно. Спочатку жив в кімнаті на п'ятому поверсі, але після пожежі, яка знищила приміщення вщент, його перевели на другий поверх. Чоловік стверджує, що адміністрація гуртожитку відмовляється надати кімнату на першому поверсі інваліду, який не може ходити. Я живу на Кропотська 14, корпус 1. Нет, а я кімната. ні, та то в ну, яні приписан ветої коміті. Я в другой. Там произошел пожар по вине соседов, но никто не разбирался, ничего меня делали пьяным, и все, что пожар произошел по моей вине, хотя там пропало все. И сейчас мне, я ездил в полком неоднократно, Кузьменко, который был председатель, угу. уже я не помню, на четвертый или на пятый раз он мне выдал справку, чтобы только Гермалаев написал номер квартиры, комнаты, и чтобы меня перевели на первый этаж, чтобы я мог выезжать на улицу. Ну, поскольку у меня задолженность за комнату, так как умерла моя мама, и все деньги пошли на похорон. Гермалаев мне сказал, а я буду что с этого иметь. Когда я тебя переведу, я уже до да меня сейчас нет ничего, ну и сиди там. А на первом этаже есть комнаты жилые, да? Да, там даже на пев... много комнат. На первом этаже четыре года не решают. Я даже просил панду, чтобы сделали по ступенькам, чтобы я сижал. Вчера в поликлинику сижал, упал. Пандуса нету. А как, есть договор, например, на реструктуризацию потихонечку выплачиваешь? Потихоньку, да. Вот женщина, которая ходит ко мне из социальной защиты. Понедельник она все узнала. В понедельник мы поедем. Да. Это контора где он находится на улице Первомайской. Да, да, да. Вот и мы туда поедем и они запишут мне долго, а тут на какой-то блин. На реструктуризацию. Я да, знаю. поскольку ага. я не могу его пойти ага. сразу. То у тебе фактично з доходів – це пенсія по інвалідності. Да, Все, більше доходів немає. Ситуацію, що склалася, прокоментував начальник гуртожитку Володимир Єрмолаєв. Він пояснює, що кімната для інваліда вже готова, але відсутній ордер. Окрім того, маються великі борги за проживання в гуртожитку. Кравченко, Володимир Анатолійович отримав ордер 26.11. на первый поверх. Но в связи с тем, что Кравченко, Владимир Анатольевич, проживая на пятом этаже в комнате 523, по неосторожности при курении сжег комнату, материальный ущерб составил по ценам 2012 года 27 89 гривен. Это первое. Значит, Кравченко было предложено уплатить долги, которые у него есть за проживание хотя бы, для того, чтобы перевести его по нам, по теплосетям, по водоканалу. Значит, он был, я ему объяснил, что надо сделать, или хотя бы заключить договор о реструктуризации. После этого с этим ордером он пропал, и больше я его не видел. Вообще-то мы все люди, правильно? И мы обязаны просто помочь инвалиду. Он проживает сейчас в комнате покойной матери по решению исполкома, хотя он сжег комнату, он ее не ремонтирует. Она так и стоит. Комната стоит без ремонта, мы не можем не поселить людей туда, ничего. Прописан, и да? Он, но сейчас, для того, чтобы его перепрописать, я же не оставлю долги. И на этой комнате, согласно просто решению, есть лицевой счет, номер лицевого счета, и на который начисляется квартплата. Когда человек переезжает в другую комнату, лицевой счет остается не за этим человеком, ну как в квартирах, точно так же сейчас и в общежитии, а остается за этой комнатой. То есть человек, который въедет в эту комнату, когда мы сделаем там ремонт, и там останутся долги вот эти вот по теплосетям, по водоканалу и по нам. Вот такая вот ситуация. Ну але ж зрозуміло, що він зараз, мабуть, і не погасить повністю усі долги. якщо він почне хоча б частинами так сплачувати, вже, вже діло е, піде. Я вам скажу так. Значить, е, в останніх місяців від Кравченка не ні Поки була жива його покойна мать, отримала пенсію, і за своєї пенсії вона платила за його квартиру і за свою, вона теж проживала в житті. То есть он, когда остался сам, получая пенсию как инвалид первой группы, ни копейки денег мы от него не получили. Вопрос э, по пожаре под сей, он сам утверждает, что это было звоны соседей, а на него как будто, вот так свалили. Э, все э, Это он так рассказывает. Дело в том, что если бы не соседи, которые вытащили его оттуда, он бы просто погиб. Потому что э, соседи это случилось ночью, соседи услышали дым. Взломали комнату, он лежал пьяный, горел матрас, его вытащили на воздух, приехали пожарные, откачивали его, там скорая помощь была, все что-то. Было выложено даже в интернете в 2012 году. И то, что он рассказывает о том, что не по его вине, потом он рассказывал, что у него там проводка замкнула, все, Опрашивали соседи, там составлялся материал пожарной службы, государственной пожарной службы, там, всі матеріали є. У процесі спілкування з сусідами Володимира Кравченко виявилося, що у людей є зустрічна скарга. Через свою асоціальну поведінку чоловік завдає моральної та матеріальної шкоди, оточуючим. А ви були сусідкою Кравченка. Кажуть, що на нього скаржаться сусіди. Це правда? Звісно, звісно. Я неодноразово скаржилася і в грі і в міліцію. мене і акти теж по поводу скаржування. Сан Станс по поводу в комнате, то, что он в комнате в бутылочках и писать ходил, воняет постоянно, постоянно вот в пьянки, постоянно дебоширство. У меня двое детей, как бы это, это все, это страдали мы, ну, последствия были ужасные просто. Два года, как мы, ну, почти два года в октябре месяце будет, наявляемся соседями, потому что благодаря ему два часа ну, час случился пожар что еле детей повытягивали с пожара. Да, комната там ужасная, в ужасном состоянии, у него полностью все сгорело. Есть акт, тоже подтверждающий пожары. И как бы и то же самое акты описания моего жилья, в каких оно условиях. Мне временно сейчас дали э, другую комнату, как бы сейчас с детьми там проживают. На данный момент его хотят подселить к нам в блок. Мы против этого, потому что такой сосед, который пьет, ведет такой... Он образ жизни. образ жизни. Так это он и нас спалит по впоследствии. Зачем оно мне надо? У меня двое детей. Чтобы они потом пострадали после его этого. А вы просто сказали, да, коревнисто, гортожитку? Все знают, конечно. И начальник знает, и неадекватно, не ни, ни одна раз, раз, к нему и говорила, и просила, зачем он мне такой нужен там. Он гонял собственную мать, которая была 85 лет, которая продала дом из-за него, квартиру продала, оказалась на старости лет. 80 лет она оказалась в общежитии. Ну что у него такой сыночек. И потом сыночек пал ту комнату полностью. Он просто не представляете, что там. Туда надо зайти и дочка, посмотреть. Там, там раз не было ни окон, ни Там сгорело все напрочь. Ну он неадекватный человек. Зачем его перес... Он будет там спалить, там спалить. Так пускай он вообще на все общежитие подпалит. У меня дочке 4 года, старшему 13, 3, И вот у ребенок 3, 3, 3, 2 20, часа ночи перепуганный, да. надо было видеть пусть его глаза. Нет, я 4 года, она на его Наташа на седьмом этаже. Все общежитие было с да. ночью. Все. Буквально с этой, с этой стороны. А, а ему, я ему все равно, он даже извинения не попросил у людей, которых оставил без жилья. В два часа ночи, детей мало. Нет, он. Он, он сказал, сказал спасибо, что я хоть по рукам, что мы на горы. А, ну спасибо, еще ему за это спасибо, сказать за то, чтобы не сгорели. інвалід, так інвалід, а как пить, так капіта не інвалід люди бояться, що недбалість сусіда призведе до нових неприємностей і шукають допомоги у різних інстанціях. Обращалася в грісполком, обращалася міліцію за такою то образ життя, тому що двоє дітей на мені прислали відповідь, що на даний момент пересла в зв'язку з відсутністю вільних свободних свободных комнат, вот так вот. Как бы, и по поводу комнаты у кварти... дома инвалида, без его согласия никто ничего не сделает. То есть надо его только согласие, он этого не хочет. Тобто, то есть что вам життя нема, на это никто не зважает, так? А зачем? Кому мы надо? Если я же говорю, после пожара пытались как-то вразумить, не дошло до человека. Страждает и сам инвалид, и оточуючи его люди. Адміністрація гуртожитку разом з небайдужими мешканцями намагаються вирішити питання влаштування Володимира Кравченка до будинку інваліда, але поки що безрезультатно.